приветствую на своем канале. Сегодня мы с вами будем вязать сумочку, кошелек из остатков рафии. У меня есть в остатке вот такой вот розовой рафии. Да, она у меня немножко в таком виде. И остатки крученой рафии, из которой я вязала сумочку шопер. Ссылку на данный мастер-класс я оставлю в описании под данным роликом. И сегодня мы будем вязать такую мини-сумочку или по-другому кошелек именно из остаточков. Так, что еще необходимо будет для работы, я тоже напишу в описании под данным видео, потому что у меня сначала приходит мысль, у меня даже не всегда в наличии есть вся фурнитура. Пока это рафия и крючок номер 4. Вот эту рафию отложим в сторону. Берем розовую. Итак, делаем... Набираем воздушные петли. Так, смотрите, делаем узелок. Набираем 17 воздушных петелек. 2, 3. (17) плюс петля подъема. Разворачиваем вязание. Вяжем, как всегда, за бугорки. Первый пропускаем. Начинаем со второго. Так, вяжем за бугорки, просто столбики без накида. Вяжем сами до конца ряда, покажу, как на закруглении. Будем провязывать 3 столбика, как обычно, и ввязывать наш хвостик. Вот такие вот столбики без накида. Провязываем самостоятельно. Так, провязали 16 столбиков без накида. Смотрите, остался один столбик, куда мы провязываем наши 3 столбика без накида. Это как наше закругление. Так, первый провязали. Хвостик будем дальше ввязывать. 2, 3. Все, вот наш хвостик. Вот на закруглении 3 столбика. То есть следующий вяжем вот сюда, за обе дужки, не забывайте. Вот у нас 2 дужки. Хвостик ввязываем. Так, вяжем опять же столбики без накида. Ввязываем хвостик, за 2 дужки берем. Вот наши столбики. Так, вяжем до конца. Покажу опять же, как закрыть, как начать второй ряд. Так, от нашего закругления провязали еще 15 столбиков без накида. Подошли сюда, где у нас была одна воздушная петля и 1 столбик. Так, и здесь у нас остается провязать, считаем вот эту воздушную петлю, считаем столбик, то есть 2 уже есть. Провязываем еще 1 столбик без накида. Все, и вот сюда вот так вот соединительной косичкой. То есть посчитайте, чтобы у нас было 36 косичек. Вот этих вот косичек. Так, сделали соединительные, да? Столбик, теперь воздушная петля и столбик без накида вот сюда же. Так, берем маркер. Это у нас будет начало ряда нашего второго. Так, 1 столбик у нас уже есть. Провязываем сюда 2 столбик без накида, 3 столбик без накида. 2 воздушные петли. И внизу пропускаем 1 косичку. Вяжем 5 столбиков без накида. Пять столбиков провязали. 2 воздушные петли, 1 косичку пропускаем, в следующую снова 5. Так, вяжем. Как подойти к маркеру и перейти на новый ряд, далее скажу. Так как вязание мы с вами начинали из 3 столбиков без накида, то соответственно, чтобы у нас получилось 5, вот здесь 2 воздушные петли, 1 пропустили и провязываем еще 2 столбика, чтобы здесь у нас на скруглении тоже было 5, как и везде у нас по 5 столбиков. Провязываем 2,
Снимаем маркер и соединительной петелькой закрепляем. Так, закрепили, опять воздушная петля и сюда же столбик без накида. Ставим маркер. Так, теперь мы с вами будем формировать пышные столбики. Так, смотрите, делаем накид, протянули, еще один накид, вот так вот на одном уровне протянули, и третий накид протянули, провязываем все, кроме первой нашей петельки, и вот так вот закрепили. Раз, два, 2 воздушные петли, еще один пышный столбик, раз, два, три, протянули, закрепили, 2 воздушные петли. И третий наш пышный столбик, раз, два, три. Так, там, где у нас было в предыдущем 5 столбиков без накида, смотрите, раз, два, вот так в третью косичку сделали столбик без накида. Далее аналогично вяжем вот такие вот кластеры, которые состоят из 3 пышных столбиков, вот таким вот образом, 2, 3, и между ними по 2 воздушные петли. Вот старайтесь, чтобы они у вас были одинаковыми. То накид, вытянули, чтобы как бы все эти цветочки были, все пышные столбики были на одном уровне. 2 воздушные петли, 5 вытянули, все, третий. Не забываем, что закрепляем мы их раз, два, три, вот за третью косичку. То есть как бы посерединке этих 5 предыдущего ряда. Вяжем самостоятельно до конца. Со следующего ряда будем вводить уже нашу крученую рафию, то есть другой цвет. Так, заканчиваем вязать наш последний кластер. Вот, закрепляем его сюда, где у нас начало нашего вязания. Так, закрепили соединительной петелькой. Теперь берем нашу крученую рафию. Так, вводим сейчас нашу рафию, уже другой цвет, крученую мою рафию. Так, вот эту стянули, хвостик оставили. Так, и провязываем 4 воздушные петли. 3, 4. 3 воздушные петли заменяют нам 1 столбик без накида. Вот мы здесь поставим маркер, где наши 3 воздушные петли. И провязываем 1 столбик с накидом. То есть, так, вот смотрите, это такой полукластер получился. Закреплять будем в верхушке наших предыдущих кластеров, где был посерединке пышный столбик. Так, следующий накид, воздушная петля, накид, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. Закрепляем вот здесь посерединке предыдущего ряда, там где был пышный столбик. То есть каждый кластер этот новый сейчас состоит из 3 столбиков с накидом, между ними по 1 воздушной петле. 1 воздушная петля. Вот, так, опять же закрепили, самостоятельно вяжем до конца ряда. Покажу еще, какой ряд мы будем вязать этим цветом. Так, довязываем до конца этот ряд. Смотрите, здесь у нас был такой как бы полукластер, да. Вот этот мы закрыли. Делаем столбик с накидом. Туда же, откуда начинался, откуда мы вводили нашу новую рафию. 1 воздушная петля. И вот здесь, где маркер, это 3-я воздушная петля наша, да. Вот так вот с соединительным столбиком.
опять делаем воздушную петлю, сюда столбик без накида, все, и ставим маркер. Это начало уже следующего ряда. Следующий ряд будет состоять, так, смотрите, это уже есть у нас первый столбик без накида, второй столбик и сюда третий столбик. Вы дальше поймете. 2 воздушные петли. Так, и дальше вот в этом кластере, смотрите, мы провязываем 5 столбиков без накида. То есть это по сути будет вот этот наш ряд, который предшествовал пышным столбикам. Так, пропускаем вот этот столбик без накида предыдущего ряда и сюда провязываем 1 столбик, сюда второй, третий, четвертый, пятый. Все, должно получиться 5 столбиков и между ними 2 воздушные петли. Опять же, так, 1, 2, 3, 4, 5. Этот столбик, который был столбик без накида, его пропускаем. 2 воздушные петли и снова 1. То есть, ну, понятно суть. Вяжем до конца ряда, потом снова перейдем к нашему розовому цвету. Итак, подходим уже мы к началу нашего ряда. Не забываем, что здесь мы сделали 3 столбика без накида. Так, 2 воздушные петли, то есть еще осталось провязать 2 столбика. 1, второй наш столбик. И вот сюда закрепляем соединительной петелькой. Все, сделали. Теперь нам нужен розовый цвет. Будем чередовать 2 этих цвета. Вот здесь у нас подтягиваем. Так, теперь, да, начнем снова вязать наши эти пышные столбики. Ввели мы нашу ниточку, ввели нашу розовую рафию, делаем воздушную петлю, столбик без накида вот сюда, ставим маркер. И далее уже суть ясна. То есть опять же вяжем вот сюда вот наши пышные столбики. Делаем накид. 2, 3. Между ними 2 воздушные петельки. 1, 2, 3. 1, 2. Так, здесь 1, 2, третью косичку. Все. То есть таким образом будем чередовать. У нас будет вот этот вот ряд пышных столбиков, он у нас будет розовым. Следующий ряд будет из скрученной рафии. И над ним ряд, состоящий из столбиков без накидов, и между ними 2 воздушные петельки. Вяжем до необходимой высоты. Если это у вас сумочка для телефона, ну, то есть я когда свяжу, померяю, скажу, какая будет высота у меня и что будем делать дальше. Так, смотрите, сколько я связала. У меня получается 15 сантиметров по высоте данная сумочка. То есть у меня получилось вот 4 ряда именно розовых вот этих вот кластеров, таких цветочков, можно сказать. И еще, что сейчас сделаем. То есть сейчас мы еще провяжем где-то 3 сантиметра просто столбиками без накида. Здесь как бы, ну, мы уже так вязали, вот как бы рядочек столбиками без накида. Только его полностью заполняем этими столбиками. Так, здесь сделали первый. Еще раз напомню, как это делается. Так, вот, скрепляем наш ряд. Делаем воздушную петлю.
И еще сюда же столбик без накида. Так, и далее сюда столбик, сюда. Так, до этого мы вязали, мы вот этот столбик пропускали, и здесь провязывали 2 воздушные петли. Сейчас мы его вяжем. Провязали. Дальше здесь у нас 5 столбиков получится. Раз. Два. Три. 4. 5. И опять же, вот этот, который мы пропускали, мы его провязываем. То есть, таким образом мы чередуем. Вот здесь вот будет у нас 5 столбиков без накида, и здесь 1. Провязываем до конца ряда и вяжем еще несколько рядов. То есть, я потом свяжу, скажу, сколько это у меня рядов, чтобы получилось 3 сантиметра. И потом нам еще понадобится пуговичка, потому что я все-таки решила, что я сделаю петельку, и у меня сумочка будет закрываться петелькой на эту пуговичку. Одно кольцо, попробую, посмотрю, что у меня там из остатков. Сумочка-то у меня из остатков получается. Какая рафия у меня останется, я сделаю ремень. Ремень, который будет просто начинаться отсюда без всякого кольца, а с другой стороны будет кольцо, где мы его просто завяжем, ну, дабы регулировать размер этого ремешка. Хотите, можно использовать и цепочку, то есть, но если у вас эта цепочка облегченная, у меня вот эта цепочка, она очень легкая, то есть сумочка может быть и на цепочке, но только в том случае, если она облегченная, потому что рафия, она очень легкая. Итак, вяжем самостоятельно для того, чтобы высота самой сумочки у нас была где-то порядка 18 сантиметров. Так, смотрите, для того, чтобы у меня получилось 18 сантиметров в высоту эта сумочка, я еще довязала 5 рядов столбиков без накида. Вот, довязываю сейчас этот ряд. В ширину она у меня получилась 12 сантиметров. Так, довязываем ряд, будем делать еще один рядочек, соединительную строчку и сразу формировать петельку. Довязываем этот ряд. Так, все, здесь соединили. Так, нам с вами еще надо наметить, где у нас вот здесь вот будет серединка. Так, да, ровно 12, то есть, ну, вот тут вот где-то мы с вами здесь сюда свяжем. И отсюда начнем петельку формировать, и вот здесь вот ее закончим. Да, можете посчитать петли, чтобы было ровно. Так, теперь, чтобы край был красивый и плотный, просто вот здесь мы сделали соединительную петельку, когда завершили ряд. Теперь просто идем соединительной строкой, соединительными петельками. Вот так вот. Провязываем. Так, смотрите, снимаем маркер, дошли до маркера, сейчас отсюда провяжем вот сюда, где был маркер. Вот, и начинаем вязать просто воздушные петли необходимого нам размера, потому что вот здесь вот у нас будет наша пуговичка. Вот как-то так будет пуговичка. То есть вяжите так, чтобы вам хватило, смотря где вы ее пришьете. Так, я связала 15 воздушных петель. Мне этого вполне достаточно. Вот такая получается петелька. Вот здесь сделаем пуговичку. Так, идем. Так, идем не сюда, откуда мы начинали,
А вот в соседнюю петельку делаем соединительную такую строчку. Ой, соединительную петельку. Так, и вот так соединительной строчкой проходим до конца ряда. Так, самостоятельно дойдете сюда, откуда мы начинали, покажу, как закрыть, сделать эту искусственную петельку. Смотрите, вот здесь вот мы начинали, одну пропускаем, вот здесь вот заканчиваем, чтобы вместо этой мы сейчас сделаем искусственную петельку. Вытянули, заводим сюда крючок, вытягиваем, с изнаночной стороны проходим вот сюда. Все, протянули, красиво ее сделали, хвостик спрятали. Сейчас, так, это все, конечно, можно отпарить, даже не можно, а нужно отпарить на двоечке, как я это делаю через марлю. То есть все это отпарили, пришили пуговичку, пришиваем вот сюда пуговичку. И вязать еще я буду ремешок из рафии узором гусеничка. Сейчас я покажу, как он вяжется. Я уже в своих изделиях практиковала. Могу ссылку оставить на ту сумочку, где у меня именно такой ремешок. Смотрите, оставляем хвостик, потому что с одной стороны мы просто иголочкой вот так вот, ну, сюда в угол пришьем этот ремешок, а с другой стороны у нас будет колечко. Так, оставили хвостик. Делаем 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Так, смотрите, провязываем. Первую пропустили, провязываем вторую, третью. Разворачиваем наше вязание. Разворачивать будем всегда в одном направлении. У меня это по часовой стрелке. Здесь у нас первую мы пропускаем. Сразу вяжем за вторую и за вот эту вот перемычку. Здесь она у нас одна. Так, далее опять разворачиваем по часовой. Первую пропускаем, провязываем. И теперь у нас будет всегда по 2 перемычки, которые мы с вами будем вот так вот провязывать. Опять разворачиваем. Первую пропускаем. Провязали. И вот эти 2 перемычки. Вот так вот развернули. Провязали. И за 2 перемычки. Все, таким образом будем вязать. Потом иголочкой, хвостиком зацепим с одной стороны. Вторая часть будет фиксироваться на кольце. Вяжем необходимую высоту. Если вы сразу знаете, какой ремень вам нужен, вы можете без какого-либо кольца. То есть вы можете зафиксировать на сумочке и вот эту часть, и другую часть. Смотрите, у меня ремешок будет розовый. То есть я все ориентируюсь на остатки своей рафии. У меня, конечно, немножко еще и вот этой крученой осталось. Но мне кажется, розовая сюда, розовый ремешок будет как бы красивее. То есть вот что у нас получается из остаточков рафии. Такая красота. Так, вяжем. Я пришиваю пуговичку, доделаю ремень, покажу, что у меня получилось. Итак, сумочка готова. Смотрите, какая получилась сумочка. Так, пуговичка пришита. Что с ремешком? Вот это называется точно полностью использовала все свои остатки. Начинала вязать узором гусеничка. Вот этот розовый ремешочек полностью весь вывязала, поняла, что мне его недостаточно.
И продолжила потом вот этой своей крученой рафией. То есть получилась модная сумка. Сейчас же модно ходить, когда один туфель одного цвета, другой туфелек другого цвета. Или одна штанина одного, другая другого. Вот и сумка получилась такая модная. Как говорится, ну, полностью извязала все свои остатки. Розового вообще не осталось. Крученой, вот, все, что у меня осталось. Получилась такая замечательная сумочка. Здесь просто иголочкой пришила, пластиковая иголочка у меня, оставляла тоже хвостик, когда закрывала ряды, просто иголочкой сюда пришила. Здесь же у меня одно колечко, как я и говорила, вот так вот завязала для того, чтобы ремешок этот регулировался. То есть сейчас у меня длина этих шлейк 120 сантиметров. Если эта сумочка девочке-подростку будет, то, пожалуйста, можно отрегулировать, то есть завязать, и будет такой маленький хвостик висеть. Так, вот такая малышка у меня получилась. Если вам понравился мой мастер-класс по вязанию из остатков рафии крученой, рафии обычной, из остатков шнура, ставьте, пожалуйста, ваши лайки, подписывайтесь на мой канал, будет еще много чего интересного. Всем пока-пока.